вы сражались как львы, но при этом берегите себя. Воюйте не жалея ни себя, ни врага. Мы сражаемся с фашизмом, который поднял голову. И этот фашизм — это тот же самый фашизм, с которым воевали наши деды. Я думаю, все прекрасно это понимают. Сегодня, вчера ночью объявили перемирие, однако на фронте ничего не изменилось. Ну, наши враги. Они как продолжали, как стреляли, так и продолжают стрелять. Как утюжили артиллерии, так и продолжают утюжить. Окопы наши глубокие, теперь у нас есть танки. Мы формируем танковую дивизию. У нас скоро и уже есть, и скоро будет еще больше, настоящая артиллерия. Сегодня первые подразделения нашей армии приняли воинскую присягу. И теперь от ополчения мы должны стать полноценной армией, организованной на принципах единоначалия, централизации, жесткой воинской централизации и воинской присяги. Я желаю вам выжить в этой войне, дойти до самой победы. Монахи нас благословляют, и мне передали целый блок 10 тысяч молитвенников. И я буду считать свою миссию выполненной, когда я отдам последний. Не бывает. Познакомься. Сейчас познакомимся. Вольно разойдись. Павел. Рад представить вам кавалера Георгиевского креста, который сейчас перед строем расскажет о своем подвиге. И не скромничать во всех красках. Он у него не один. Скромничать. Подвига у нас, парни, много. Главное не бояться. Караваны их не горят, как и все. Умирают они, как и все. Так что, все в ваших руках. Главное, что не бояться. Стреляют, да и пусть стреляют. Голову ближе к земле, по окопам обошел, спалил, отошел. Пусть они горят в своих танках, машинах. Они все горят. Все умирают. Гляньте на меня. А где крест? Доставай. Собой крест, собой. Повесь. Крест — это моя доблесть. Это моя честь. Ребята, это восьмой крест. Восьмой крест. Армии. Так что, парни, добро пожаловать в Славянск. Я уверен, что с многими с вами еще я повоюю все-таки. В подразделении я нахожусь, ну, тоже созвонимся, не буду оглашать. Да. Ну, давайте сфотографируемся. Давайте общее фото. Я не буду фотографировать. Нет, кто не желает, тот... Нет, дело в том, что там не знаю.